как оно действует. А, компресс? Вот это, да, подключаешь? А, как она ее пробивает, Чисто, чтобы дальше не было. Ну, рукой так не кидет. А по нам застреливали. Поэтому я заберу, что... А когда коктейли начали на них прилетать, так и... погибшие нет. были, да? Шовые краски. Нет, это мы. Подожди по тройку, то, что остались краски, вон гранаты, mm -hmm. которые мы там открывали. По остатки от гранат. Вот эти, а. да? Это шумовые, или сутовые А там все это шумовки. Или у нас? Конечно, да, я думаю, что есть баланс, мы пока выпали.

У нас как был комсомольский экспедиционный корпус. Всех пулианов 15-16 лет забирали, форму одевали. У нас начальник был с пистолетом ходил, потому что мы убить убили 300, 300, человек у нас было. Мы если выезжали в Донбасс, это все. В Харьков мы ездили, у нас это, походы у нас были. Откуда были? Из Донбасса. Население мир по Нет. Я понимаю, что такое Донбасс, я там вырос, все, все мое детство, там Славяногорск, это я сейчас даже с закрытыми глазами пройду по туннелю, хотя и тогда света не было, по тому меловому, наверх, снизу, доверху, на сегодняшний день, я тогда, раньше мы еще какими-то свечками, фонариками ходили, я пойду вообще с закрытыми глазами туда ходил, я там знаю, это Славяногорск, я и долго вот да, я начну вот именно смотрите, на Майдане пять месяцев с самого начала. Да. начала. Это да. первое. То, другое, то что начнем с того, что это товарищи из Мариуполя, то есть это как раз вот приехали Очень для того, чтобы посмотреть на ну, то, как здесь вас, на самом конечно. деле ну, да, есть, есть люди такое, ехали да, сюда. Присутствуют. Ну просто у нас по каналам тоже показывают такую пропаганду, я вам скажу. Ну вот специально вот, для нашего этого... телевидения здесь... Для этого как раз людей Изучаю привезли, украинскую мову, пытаюсь разговаривать, разговаривать нет, потому что я живу мы украинец. разумеем украинскую размовляем. Я и, шучился. У нас испытания. два урока в неделю у нас было, я ее вспомнил. и Это мне нравится. Я здесь я учусь. А да, это ну просто у нас пропаганда идет, знаете, что тут бандеры, фашисты, что хотят нас задавить. Ну, короче, я тебе сейчас людей. Кто у нас говорят. из Мариуполя здесь есть? Э -э Серега. А, Олег. Олег, ну он сейчас, он выехал, он выехал, да, на квартиру выехал, с Мариуполя, он здоровый такой, мужик ездил там воевать, сюда, все время здесь Не, У нас тоже, когда войска вот это загнали 9 мая, у нас тоже посылали баррикады, ну, шины накидали, тоже, были без оружия, вот, говорят, что мы вооруженные, что начали сепаратисты стрелять. А, этого, вот, а он это же это, наша... Он, он пришли... Нравится угольная не, промышленность. не нравится им министр угольной промышленности в Украине, не то, что вам не нравится, это вы, киевляне, вот, да. ну, да. они уже уже вторую неделю здесь песни, и мне эта музыка нравится, кому-то не нравится, я а, Украине, я... а да. мне нравится, они нет, барабанят, это наша это наша страна. каждый человек приходит, высказывает единый, свое недовольство, приходите, нам... Некоторые вещи не нравятся. Приходите, вместе будем решать все. А так нас <coughs> просто не хотят слышать. Так, М -м -м, я предлагаю вам ]ства. позадавать вопросы, чтобы вы уточнили, как. Ну то есть что здесь, чтобы вы <coughs> понимали, как на самом деле здесь. То есть вот вопросы, потому что вы когда ехали сюда, вы себе одно видение. Вот. Вы позадавайте вопросы людей, который здесь все время. Я жил, я жил под Луганским Радакова. 6 месяцев, 6 лет. Луганск. Это же вообще там э, еще круче там, да, допустим, Мариуполь, в том плане, О, да, что да. да, русскоязычное население. Я 6 лет под Радаком, 25 километров от Луганска. Родака, узловая станция. Луганский, русскоязычная. Да, там серьезное население такое, очень, они очень мобилизованы. Я помню ситуацию, когда они армян выгнали с Луганска армяне два года туда вообще не то, что просто... Э... Ну, с татарами сейчас придумали. А вы ну, тут сам ну, вот так вот, сказал... ну, для чего, зачем вы? Я... я вы Я Вот смотрите. Я не заказываю. Я здесь как бы в Киеве работал. Я балконы делаю, подпись, Расширяю, окна ставлю, там обшивку делаю. Я сюда перед годом приехал, познакомился с руководителем спинной справы. Чисто встретился и поговорил с ним. я здесь остался. Все, я уже... Вас не устраивает. Меня, ну, меня ну, да, меня, а меня Януков... и, Янукович, Янукович не устраивал и сейчас. Вас. Ну тоже советуем, чтобы нас не устраивали. Нас не в городе По да. городу приходят пожалуйста. Приезжайте, а, вот палатка. Вот постели. Я говорю, а что мы делим тогда? Ну, я не знаю. Делить, так приезжайте, блин, будем вместе делить. ходить на борьбу. Ну, такие же люди, так как такая вы, информация. Чтоб вы понимали, да. да надо. Здесь тут просто нас пропагандируют. Да, да, что нельзя вообще, сюда да, ехать, да. ты шо, ну, лама, так, что? Мама так узнала, что я еду, она начала плакать. Говорит, ты что, не едь, тебя там побьют. Тебя там убьют или в плен возьмут. Ну вот представьте, что все люди думают, маме там 55 лет. Но у нас большинство вот да, так вот, потому что здесь фашисты, они нас чем, заканчивают. Ребята заезжают накричать, говорят, о, тут люди ходят, вообще куча людей. У нас не так больше, у нас центр города, магазины все закрыты. Здесь ментов нет, здесь порядка больше, чем с ментами. Вот тоже насчет ментов, надо кардинально их менять. Вообще всех под корень менять, чего мы добиваемся мысли одни правильно. Это наша программка. Так не общественная организация. Это правительство строит нас как. Мы Это классика. а, легче управлять. Чтобы не они убивали нас, а чтобы мы они убивали. Смотрите, давайте, у нас программа очень сжатая. мы что там было? Я сейчас... чаю, придете, чай вам, ну там зайдете. Приезжайте, будем... Вместе... Счастливо, рады познакомиться. Давай будем вместе бороться а тут за Ле. Я вот в центре это еще раз. Сейчас. Здесь и сейчас. Где еще? Как наблюдание? Я тут не показал. По Майна разговаривает, Между собой. Одни говорят на украинском и белорусском. Другое понимают, Там дальше мужичок есть. Там следующий повар. бандеры, фашисты, они хотят захватить власть. Вот, такое вот русское язычное население, типа не приветствуют, и русскоязычное язычное население. Ну вот я приехал сюда. Мы хотим просто мир жить, чтобы дали нам работу, правильно. Если чтобы вывели эти войска, чтобы не было войны. Для чего завели войска в Донбасс? Объясните мне, зачем сейчас там погибают мирные жители? Для чего? Здесь... Что вы хотите этим добиться? Здесь не страшно ходить по Майдану. Ну, как бы тебе страшно. Ну, а нет, у у вас здесь людей. Мне тоже не страшно. Ну, вот я приехал, на том, сам да, на свое да, глаза да. посмотреть. А почему согласились отсюда ехать? Потому что мы боялись а или не боялись. Почему согласились? А я объясню так, допустим, я как бы. Вырос здесь, родился здесь, вот, в Мариуполе. Ага. Я живу в Украине, это моя страна. Да. И я как бы мне хочется дальше жить в нормальной своей стране, а не присоединяться куда-то к России или к Европе, или к Америке. Нам это не нужно. Мы сами можем справиться, я считаю. То у, есть нас... у нас Украина Украина. Да, у нас хватит, чтобы обеспечить всю Украину. Просто надо жить дружно месяц и все. Сейчас просто ни поставок нет никаких город. Люди боятся ездить, ну товар возить, потому что грабят посред белого дня, забирают машины, магазины грабят. У нас в Мариуполе после 9 мая акции. Город был разрушен полностью. Центр города. Mm -hmm. они... ну, хорошо, а кто грабит вот, магазины? Воронтеры. Да, да? ну те, кто, знаете, вот, напиваются или малолетки. Хотят, да? Или малолетки, mm -hmm. да, или тупо люди, те, которые не работают, ну, это... mm -hmm. А что самое интересное здесь посмотреть на Майдане? Это как живут люди или какие ну, у как, убеждения? Да, вот, вот убеждения такие вот у людей, просто находятся ну, mm -hmm. ли у нас mm -hmm. не... не. Ну, поскольку я пообщался, мы здесь на палате пообщался, были только что в администрации даже сказал, да? Да, Дарвинская, да, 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 да. Ну, вроде все нормально, мысли не попадают. Сам не пойду. Ну, интересно походить, пообщаться, что люди думают. Давай. Там. Оно как оно же предлагается мной, в

Да, вот я на говорю, день я... выборов Иначе Люди вообще нет. боялись идти голосовать, или проходили мимо комиссии, или забегали вот так быстро и убегали. Вот ну был... вот здесь вы сами видите. С... Понял, да, там членом комиссии, вот он был. Я сколько не знаю, человек? Человек 200 за целый день, если пришло. Не, 300. Да, 300. 30. да это, это нормально. Вообще. Вот, и все. Так ну, а ну, в, городе в городе сколько населения? У нас ну, в городе. Такое? Много. И сколько продвинули. Вот здесь вы сами видите сюда. Боялись, А Заехали сюда. Ну, а, то есть, если бы вам кто-то рассказал, вы бы, наверное, не поверили, да, ну, Здесь вот Конечно, так. нет. Конечно Поэтому, нет. То, что а вы приехали... когда увидели, на свои глаза, в... да, теперь я могу точно а, сам ну, сказать. Прям, ну, можно сказать, ну, то есть с ним пойдемте, пообщаемся, интересно. Это все в состоянии, все хорошо. А, вытягиваете, если что, наверх, да? Да, у нас обусловлено, что это еще... Ну, так отбивали в свое время и в ТНГ, ну, пока не было, в ОРБК. Я не вижу адекватные, как бы, ну, все нормально, все мы друг друга понимаем, так а что нам делить, они не понять, что мы делимся, правый сектор, да, там, ДНР, эти, да, зачем, мы... для чего? А это, я вам объясняю, это все у вас медленно дело, но Невыгодно. Вот чтобы именно, что объединили... мы сейчас и делаем, мы как раз убиваем, так... как... и этот миф, и я что нам делить, вот правый сектор, вот Донбасс, вот тоже, вот мы можем, Ну находим общий язык, общаемся, правильно. Конечно. Сейчас чё? Чё? В а что, чиновники не могут поговорить а им выгодно, чтобы люди ругались да постоянно. Вот, да я вам давайте вместе все такая ситуация, дадим Некоторые, которые, можно сказать, что сейчас Майдан вообще не выполнился, функция Майдана основной. Это как заявил тот наш уважаемый спортсмен Кличко, что Майдан сделал свою функцию, вы можете расходиться. Mm -hmm. Так я заявляю, мы свои функции выполнили, а вы свою функцию ни, ни один пункт вы из него не выполнили. Мы хотим, чтобы произошла, первая это иллюстрация, чтобы люди, которые были раньше при власти и раскрадали наш бюджет, чтобы они ответили или, по крайней мере, ушли Убране, на пенсию. Да, да на пенсию, реальная иллюстрация, да, не то, что вы показываете. Конечно. Вторая это наше условие, то, что мы говорим, у нас есть сейчас такой набранный президент, мы готовы ему помогать. Мы готовы, мы ему не будем мешать какой-либо своими Где мы видим, где где-то правонарушение, мы готовы прийти и сказать, здесь правонарушение, мы готовы ему помогать. Поэтому не надо нас Чтобы прислушивались какому... к народу. Да, чтобы да, прислушивались да. к народу, потому что, понимаете, мы, мы как извините, это грубо будет сказано, но мы поменяли сейчас на данный момент просто жопу над унитазом. А такого не будет, потому что в 2004 году про людей раз, забыли. Сразу закончилась революция раньше, и все, начался Дерибан. То есть, получается, был один клан, пришел другой. И постоянно они. Постоянно они меняются, да. постоянно не ругаются, обвиняют. Давайте новых да, людей, нас давайте нас идите люди, на пенсию. У вас нас есть нас. практика, помогайте нам, помогайте нам, все, молодым людям, <свят> которые хотят действительно работать на Украину, чтобы она свела. А ваши мы, мы видим любые передачи, свобода слова, шуста Лайф», постоянно ругают, обвиняют. Вы плохие, вы плохие. Только мы замечаем, ну, да, что они обвиняют себя только хорошо. друг друга, а есть хорошо чувствуют, и другие вообще. себя чувствуют. А другие, я говорю, меняются только кланы. И наша задача сейчас, мы будем стоять на майдане, поверьте. Есть люди сейчас останется, боевый, мы сделаем. Во-первых, я хочу сразу предупредить. Есть люди, в каждом коллективе попадаются какие-то какие сбои. Где-то мы прекрасно видим, что есть на Майдане люди, которые просто уже не понимают, что я там делаю. Да, вообще, откуда да, здесь взяли. Да, сейчас мы хотим что сделать форму, группу человек, будет 30-40 человек. Мы сделаем зачистку за два дня, все, мы очистим, здесь будут порядочные люди. И говорю, надо, все, остальные разъедутся, по звонку, поверьте мне, я хочу сказать новой власти по звонку сюда съедется очень много людей. Не надо с нами бороться. Мы хотим вам помогать. Идите тоже нам на встречу. Слушайте нас. Мы не будем вам мешать. Просто мы хотим, чтобы вы услышали Слушайте нас. Слушайте народ, да. да просто а Слушайте, вот, не надо нас разделять. А, а, как вот а, сейчас уладить конфликт с жителями Востока? Вот то, которое... Понимаете, вот таким но путем. Вот, конфликта. вот таким путем. Человек да. приходит, вот, пожалуйста, я вот с да, вот таким путем Мы смотрим. должны поле. просто общаться. Мы должны вот, приглашать больше людей. Сами люди. А то, что показывают по телевизору, перекручивают, то что там власть. Понимаете, не дают правду сказать, как Турчина выгнал этого, кого, Симоненко, и кого, когда он начал говорить правду, он его выгнал. То есть, и вот я вам скажу, что эта акция не разовая, это просто первая акция, первые вот люди, которые согласились приехать. Это мы планируем, то есть, все украинское ополчение планирует сделать эту акцию постоянной. То есть, и не только один регион, а весь восточный ну, да, регион, где именно надо, люди, да, просто да. они совершенно по-другому видят эту ситуацию. Вот люди сюда приезжают, я слышу по риторике, они приезжают и говорят, люди уходят. То есть у них рассказывается это совсем они, в страшном вот виде. Другая пропаганда, Правый сектор, провокация. Правый а, сектор да. у вас, я так понимаю, то есть там... Это, это да, да, у нас слышат он, все, у нас надо уезжать, надо... Они он он расстреливают. Вот, а да он такой же он пацан, правил, как и я, что нам... Делить. Мы хотим спокойно жить, вот, спокойно работать. Вот этого мы спокойно пытаемся... хотим отдыхать мы с девочкой по парку вечером пройти. Вот это мы и пытаемся. Ребята, я вам хочу сказать, понимания. что все те, которые масс вместе спонсировал на востоке Украины, что говорят, здесь бандеровцы, жида бандеровцы, поверьте мне, сейчас все жители находятся да. во Львове, где все спокойно. Они все быстро, то у кого меньше финансов не за границу уехали. Нет, даже здесь уже в России. Тогда отправили просто на Западную Украину. А как это получается? Вы нас обзывали ЖД Бандеровцы, что мы убиваем здесь, а потом вы просите у нас помощи. Мы всегда, наши двери открыты, мы поможем. пожалуйста, не надо людей вводить в обман. Да, я скажу по-другому. Такого... Смотрите, сейчас вот именно эта акция у нас настроена на то, чтобы мирное население именно обычных граждан обманутое. Забрать с улицы, убрать именно вот, э, чтобы они не становились щитом перед э, российскими войсками, перед теми самыми чеченами, которые привезены. То есть, ну, сами население можно. забрать с улицы, а те, которые убивают наших ребят, те, в принципе, будут защищены очень быстро и эффективно. Ця акція не разова, а вона буде постійно діючою. Вона зроблена для того, щоб змінити, зламати стереотип мишлення. Тобто люди їхали сюди, налаштовані на те, тобто вони впевнені були тут в тому, що тут сидять вона там руками полохать в траві і чекають, хто ж заговорить російською мовою, щоб його зловити і зарізати. Приїхавши сюди, розмовляючи російською мовою, вони зустріли тут людину з Криму. Ми зробили екскурсію в правий сектор, в який вони були впевнені, що правий сектор це щось страшне. Ви чули риторику. Це нормальні ребята, точно такі самі, як і ми. І що саме головне зараз, їхнє, те, що я від них чую, це те, а що ми ділимо. Тобто вони чують ті самі вимоги, які у них. Майдан тут і Майдан там, тобто звичайні мирні громадяни за ті самі вимоги. Тобто наша ця акція є основна ціль цієї акції в тому, щоб розділити мирних громадян, забрати мирних громадян з вулиці, щоб вони не заважали нашим військовим, щоб вони не кидалися живим щитом перед сепаратистами і російськими інтервентами. І, Російським інтервенам я хочу сказати, що е, вони за посягання на нашу рідну Україну були знищені в будь-якій точці, будь-яким доступним для нас. Але такі акції будуть були тієї ваші сілької? Звичайно, будуть. Ви самі бачите, якось люди змінилися. Зараз приїхавши додому, все одному дзвонить мама і каже, куди ти поїхав, тебе там уб'ють. Він Говорить, мама, тут мене нормально зустрічають, все, їздимо, возять, показують, взагалі все чудово. Зараз приїхавши додому, мама, звичайно, йому повірить. Він ще декілька міста. Тобто, отак, кожна людина, як мінімум 10 чоловік, вже переконає, які йому вірять. А якщо не переконає, то поїдь подивися сам. Будь ласка, все роблять, акцію, возять людей, поїдь сам подивися. Але вони дуже критично ставляться до українських військових. Чи допоможете фактично сприймати свої українські військових на їх? Вони ставляться критично не до українських військових, а іменно до дій, до наказів, які дають українські військові. Тобто вони впевнені в тому, це не до українських військових. Ви згадайте, що вони казали? На 9 травня залучили танки БТР, вони були впевнені, що вони їдуть їх до Але ж вони не їх їхали вбивати, вони кинулись під ці танки, під БТР. Якщо вони, вони будуть бачити, що всі військові, що якраз ці хлопці, з якими вони тут спілкувалися, можливо. Бо, ви самі бачите переторіси, всі друг друга розуміють, ніхто нікого бувати не збирається. Якщо туди приходять, то всі говорять, давайте разом зробимо порядок Їх за те дістало те, що відбувається в них. у них в місті. У них мародірка, люди не ходять. Ми були дуже здивовані, коли ми заїхали на Хрещатик, і ми говорили, що в інших другах, другом багато людей. У них такого зараз немає. Зараз зачинені всі магазини, вони не можуть ні працювати, ні е, нормально. Ні працювати. Навіть Продуктові ларки, магазини закриті, на них написано, немає товару, для того, щоб так, не ломилися, не, не вибивали. То вони самі хочуть порядку. Якщо вони будуть впевнені, то наші війська йдуть для того, щоб навести порядок, а не так, як їм там розказують. Я думаю, що там, якщо навіть не буде допомоги, то не буде е, супротиву. Якщо не буде супротиву, ми самі це все зроблять. Дуже швидко. Я Ігор Миров, лідер громадської організації «Всеукраїнське опорщина.